Так и хочется сказать, выборы закончились, забудьте. Но, видимо, к сожалению, так сказать мы не можем. Еще, может быть, недели, месяцы, а может быть, даже годы мы будем подводить итоги, потому что на этих выборах проявились многие новые тенденции. Но если очень коротко, то для меня два принципиально важных итога. Первый итог заключается в том, что впервые власть избежала соблазна задействовать свой ресурс финансово-административный на полную мощность. Это первые выборы, может быть, даже не только в Украине, а на постсоветском пространстве, где власть получила меньше результата, чем на экзит-поле. Было 5 экзит-полов, и практически власть получила и зафиксировала результат, который меньше всех обозначенных 5 экзит-полов. Во всех странах мира, тем более во всех странах СНГ, обычно власть превосходит результаты экзит -полов, и считается, что на 1-2% дать выше результат, чем в экзит-поле, это то, что нормально воспримутые зарубежные наблюдатели и мировая общественности, и свои люди. А то, что наша власть, может быть, скрипя зубами, согласилась на меньший результат, это говорит о том, что впервые в Украине админресурс был в пределах, ну, скажем так, джентльменских соглашений, в пределах достойного. Это первое. И второй для меня принципиальный результат – то, что смысловые сети или информационные сети победили торговые сети. Для меня очень важным результатом было то, что такие громадные сети, как «Эпицентр» или «Фуршет», они проиграли информационным сетям, в которых были вмонтированы люди, которых скромно называли эксперты или литераторы. И то, что эксперты и литераторы выиграли у громадных торговцев, это, наверное, впервые, по крайней мере, в Киеве. И, наверное, скоро это будет происходить в Украине.